подкиловка, грамм до, до, 300. Что у нас тут зараз на вечерю будет? Плотва, да? Ну еще хорошая. Ну вот так закинул. И пару дублей. Шаг. И все, есть поклевки. Саша? Так. ну батони вже ж чекають. Батони чекають. Що, запакували машину повністю Так. А рибу куди будемо класти? Спакувалися. Зараз на ніч виїжджаємо на Десну. Погнали. З нами Сергій Степанович. ну тут Звичайно, забарикадували моя <риклад> Що варто сказати, що на Десні зазвичай виїжджають ловити рибу. Ну, як мінімум 7-10 прутів з собою беруть. Так коли людина виставляє, там від Воропаєва до Дубешні може одна людина повністю зайнята весь берег. Да, То о ми говорили в прошлой раз. Витаскують з під кровати, з гаражі, з балкону, все, що є. Все, що нажита непосильним трудом. Куплено ще до революції. А ви Степанович будете вночі, Да, ви? Да, Спортсмен. Туристи і спортсмени в день ловлять, так? Да? Да. Ну, да. Я не знаю, що ще може змусити дорослих чоловіків в середині березня, в каладіну, коли йде дощ, виїхати на ніч на природу. Тільки риба, тільки плотва. Десна да? така річка, особливо коли йде платва. Займатися завчасно. Ми виїхали з вечора, ніч переночуємо тут на березі. посмажем картоплю, посмажем мясо. Ну и зранку уже начнем ловить. Пошел на второй балкон, а жена говорит, о, начинается движуха, вот эта, с удочками, с чехлами бегает, там достаю. Открытие сезона. Такой праздник бывает раз в году. Что у нас тут зараз на вечерю будет? Давай, открою. О! А что, заработаем? Суши лампу. На кукурузную, генетически Прекрасно. Страва из в повара да, Саш? Да. Как называется? Деснянский... Потейто. Страва вышла супер. Все враховывается, что на природе. Степан, что а вы уже закинулись, да? Да, ждем милости от природы. Ну, но ночь, конечно, ни с чем не сравнить. Когда начинается двигаться светлячок в темноте, нет ничего уже. Он начинает потихонечку шевелиться, потом превращается в серьезный загиб, и вот это оно. Вот Такие светлячки у Степановича, это погано в ночи видно, в зранку может больше покажем эту конструкцию. Ну, колокол на фидере – это преступление, на мой взгляд. На четырехметровую палку еще повелить, повесить колокол. Она начинает тарабанить. Ты идешь, снимаешь колокол. Ну, это более-менее есть люди, которые не снимают колокол вообще. Ни на забросе, ни на вываживании. А бегать туда, колокольчику, ну, я не знаю. У меня ноги не, не пойдут туда. Точнее, середина березня, дождь, где-то плюс 3, плюс 4 сейчас, ну, хорошо, что не минус. Это такая березневая рыбалка, какая она? Схожа на то, что сейчас. Да. Дождь идет, да, постоянно? Пять поклевок и все. Может быть, да, за всю рыбалку. Какой график у нас сейчас на Десне? Можно дальше спать? пока ну, вода сейчас на 10 очень сильно упала, как только вода начнет подниматься, можно начинать ловить. Жор а? да? Да, да если сейчас после поднятия воды клева нету, можно левить. Да, Степанович, вот мы обещали показать с приводу ночной рыбалки, как вот можно фиксировать светлячок. У меня в каждом комплекте вершинок есть одна ночная. Она, как правило, самая жесткая из комплекта. И в комплекте светлячков обязательно есть кембрик. Этот кембрик. Нужно искать пожестче. Если собираешься ловить ночью регулярно, то не привязывать его каждый день, в каждую рыбалку, а привязал один раз. И вот он себе живет до естественной кончины но этот кембрик надо срезать наискось для того чтобы он был более эстетичным и лучше ложиться на второе колечко от тюльпана и привязывает ее бандажиком делать и концы обрубываются ничего не торчит когда бандажом вяжется и немножечко капельку цекрина сверху не от бланка а поверх Кембрика. И он так прекрасно себя чувствует. Прямо на, на кивертив, да? На нет, на нет, да на... Ну, мается на вазе, фиксируется там на да, вершинку. Да. Пару оборотов впереди конца, остальные все сзади, чтобы не сползало никуда. И замечательно. Легко снимается и вставляется. У До следующей ночи. Степаноч да, показав такий метод. Якщо у вас є вільна вершинка, ви, звичайно, можете так кріпити. Разом зі світлячками продається ось такий е, фіксатор ось такий. Можна його порізати на три частини, завести на вершинку, ось таким чином. І просто тепер кріпити перед нічною рибалкою. Ось так, дивіться. Ось. Зафіксували. Зафіксували. Насправді двох навіть фіксаторів вистачає. можна і... встретиться так для контроля. Вот, зафиксировали. Ну, я ловил на разных дистанциях таким чином, и хочу сказать, что нема ни перехлеста, ну, ни... шнур сюда не залетает, ни леска. Ну, сейчас они не нужны, сейчас мы день ловим, поэтому будем снимать. Есть рыба, да? Есть короче. Да? Плотва, да? Да. Ну, что, хорошая? Да, Подсак надо? Да не надо ей, блядь. Я, я играю с ними, мне пухуя на рыбу. Я вам отдам. <coughs> на свинец, да? Пенопласт там, чи что там? я все время это хожу. Ну, оно хорошее, ну что грамм 200, грамм 350-400. Да? А? Old school рулы, да? да. Старая ну, школа, на да? На свинец. Ну <coughs> вот так закинул и пару дули в и все, есть поклевка. Там не надо там, годувать там, рыбу, не, там еще две дули скрутил. да. да, она если идет, так ей ничего не надо. Степанович, ну дули надо крутить, Петрович, кажется. <клёк> <клёк> Насправді десна річка з характером, в принципі дистанція для ловлі невелика. Намагався пробитися, ну, рівне дно, метрів 10 від берега вже починається така кам'яна гряда, яка так, піднімається дуже різко, відповідно можна залишити там і оснастку, і маркерний груз, і кормушку. Відповідно, в мене максимальна годівниця 120 грам. Там, де вона тримається, ось там я закліпсувався. Там я буду на цій дистанції ловити, це порядка десь 30-35 метрів. Це для десни навіть багато. За великим рахунком робоча дистанція на Десні там 20 метрів може бути. Це підтримається годівниця 120 грам на грані. Будемо дивитися, чи є там риба. Покльовка, так? Да не, мелочь. Да. Такая вот деснянская плотва. Ну, далеко не батон. Ну, ничего. Целый початок, надеемся для чого-то риба жарили м'ясо да. бачиш медиум такий чуть-чуть разожаем і такі сантиметровые толщины на вице жарить вони быстро жариться буквально три хвилина да. ну два то, ну, рази торчі було, я їх переполовину саша так озвучий рецепт спеції я же не гордо нарамся кры Кажется. Есть что-то? Да, нормально. аккуратно, да? До до, 300. Да, это что с Киевского моря, она не такая, это какая-то такая серебристая. Да, она какая-то беленькая. Сама Хоть ты что хочешь, давай, хоть, хоть ведро каши высыпь, хоть две, она не хочет жрать, она как человек захотел лежит и не поднимает. Не махода, и... да, вы как... Нет. При всех дождях, ветрах, без лучше, чем мы Ну, стейка перенесли, мы ничего с собой, ну, не мы, а вы. вы ну, я, для меня тяжелый. ночь привычное дело, я с удовольствием посидел поклевки так и не дождался, но ничего, куда и деваться, никуда не деться. По воле природа, и рыба станет активнее, трошки позднее. Так что все, все попереду. Как только съемки прекратятся, Боярской, так начнут клевать. все, счастливо, припадаем на съемку. до новых встреч.